Почти за 3 десятка лет удерживания власти у Лукашенко сложились свои традиции. Одна из них – выступать перед публикой в роли доброго диктатора, который всего одним своим автографом может изменить судьбу людей, сидящих за решеткой. Обычно такие акты государственной милости происходят перед так называемыми выборами, но случаются в жизни самодержца и другие знаменательные даты. Например, придуманный им праздник День народного единства, перед которым Лукашенко решил смилостивиться для символичного количества политзаключенных. Сегодня диктатор подписал указ о помиловании 13 человек. Среди них медсестра из Витебска, которую судили за срыв маски силовика, а также осужденные за протестные граффити и оскорбления представителей режима. Примечательно, что инициатором выпустить часть политзаключенных на свободу выступил Юрий Воскресенский, бывший член штаба Виктора Бабарико, который в корне пересмотрел свои политические взгляды после встречи с нелегитимным в СИЗО КГБ. На 8-часовой пресс-конференции Лукашенко в августе экс-оппозиционер заявил, что подготовил список из 100 сидельцев и готов заложить за этих людей свою голову. Как видно, КПД списка Воскресенского оказался невысоким. По словам главы комиссии по помилованию Ольги Чуприс, в нем не были соблюдены критерии, которые могли бы служить основанием для акта государственной гуманности. Так, около четверти включенных в него людей еще не вынесены приговоры. 17 человек – злостные нарушители режима содержания, которые так и не стали на путь исправления. Оставшиеся либо замешаны в коррупционных преступлениях, либо ранее судимы. Чуприс также подчеркнула, что в счастливую 13-ку попали те, кто искренне раскаялся в содеянном. Отметим, что одного из помилованных Вадима Сычика вместо освобождения перевели на домашнюю химию. Что ж, какой праздник, такое милосердие. Напомним, что на сегодняшний день в Беларуси политзаключенными признаны 666 человек. Силовики заранее знали, что свои очередные выборы Лукашенко не выиграет, и очень этого боялись. О планах экс-министра внутренних дел Юрия Караева заранее стянуть все наличные силы в белорусские города стало известно из нового слива «Киберпартизан». Они обнародовали аудиозапись селекторного совещания чиновника силового ведомства, датированную 6 августа. На ней Караев крайне обеспокоен тем, что заключенные колонии могут выйти на бунт в поддержку Сергея Тихановского. При этом на тот момент к подавлению протестов в городах были брошены даже тюремные конвоиры, из-за чего зоны оказались самой болевой точкой режима. Для предупреждения возможных бунтов среди заключенных Караев предложил превентивно погладить их палками и расставить пулеметы на вышках. А если не поможет это, поджечь бараки с людьми. Вам это ничего не напоминает? Именно так поступали фашистские каратели с целыми деревнями, в которых обнаруживали партизан. А пока режим громогласно вещает о недопущении реабилитации нацизма и пачками отправляет за решетку людей, которые ходят под родным бело-красно-белым флагом, его главные идеологи готовы повторять самые страшные страницы истории. Ссылку на слив «Киберпартизан» мы оставим в описании к этому видео. В этом году Геббельс ТВ открыла для себя новый формат – горячие блокбастеры о врагах режима. Некоторое время пропаганда просто фонтанировала фантастическими сюжетами то о джипах у литовской границы, то о вероломных нападениях на Озаренка и Гайдукевича. Но потом творческий запал сценаристов третьесортного кино, видимо, иссяк. Впрочем, ненадолго. Вчера режимные киноделы решили вернуться к излюбленной теме и выкатили продолжение боевика об обгоревшем носе кота-лидера так называемой либерально-демократической партии. К сожалению, его главными героями стали реальные люди, которым светит до 15 лет лишения свободы по статье о терроризме. В подготовке и попытке поджога дома Олега Гайдукевича 11 июля этого года обвинили 4 членов семьи из Борисова. В сюжете провластного канала рассказали о том, что 54-летний Виталий Войтыхович и его супруга, взрослый сын и невестка, якобы готовили сразу несколько атак на депутатов, пропагандистов, силовиков и судей. Причем, в отличие от печально известных всему миру террористов, обозначенные таким определением белорусы оказались потрясающе гуманными. Им смогли приписать лишь намерение повредить имущество и записать покаянные видео с предполагаемыми жертвами. Кстати, ровно тем же, без каких-либо правовых последствий, ежедневно занимаются верные красавцы Лукашенко. Но, как говорится, что дозволено Юпитеру, не дозволено быку. Важно отметить, что в разработку псевдотеррористы из Борисова попали еще до инцидента с поджогом дома Гайдукевича. По словам оперативников, самого депутата о готовящемся нападении не предупреждали из соображений конспирации. Видимо, боялись, что он, как и его любимый нелегитимный правитель, на радостях от такого внимания к своей персоне возьмет да и сболтнет лишнего. Как сообщил замначальника Следственного управления КГБ Олег Бычек, борисовчане работали наемниками неких иностранных заказчиков за очень крупные суммы. Однако точный размер гонораров так и не был озвучен. Вероятно, нам стоит ожидать третьей серии этого боевика, в которой толстые пачки купюр будут извлекать из-за дивана или из горшков с цветами. Отметим также, что
что всего по делу Гайдукевича задержали 20 человек. Это почти вдвое больше количества задержанных в рамках аналогичных дел Николая Автуховича и Игоря Алиневича. Что ж, очевидно, режим, названный рядом западных стран террористическим, повышает ставки и за каждый акт гражданского неповиновения намерен увеличивать количество политзаключенных в геометрической прогрессии. Впрочем, идеологи государственного беззакония забывают о том, что если долго раскачивать лодку, таракана может стошнить. Когда у режима уже иссякла фантазия на тему обвинений соседей во всех смертных грехах, повод возобновить агрессивную риторику нашелся в довольно неожиданном месте. На белорусско-украинской границе в районе заставы Сварынь произошел, на первый взгляд, довольно заурядный инцидент. Неизвестные обстреляли из охотничьего ружья пограничный столб и щиток с изображением режимного герба. Казалось бы, банальное хулиганство, но пропагандисты усмотрели в этом целую вооруженную провокацию. Примечательно, что столб ранили еще 11 сентября, но информация об этом случае появилась только вчера. Видимо, белорусские пограничники не самым тщательным образом инспектируют вверенную им местность. В свою очередь, Госпогранслужба Украины не стала скрывать, что стреляли с ее территории. Более того, местные пограничники первыми узнали о случившемся и рассказали об этом белорусским коллегам. В украинском ведомстве отметили, что расстрелянный столб находится в болотистой местности и допустили, что нарушители могли перемещаться на лодке по близлежащему каналу. В настоящее время белорусская сторона проводит разбирательство по факту надругательства над погранзнаком. Видимо, найти и наказать хулиганов, покусившихся на один из символов единовластия, дело куда более важное и нужное, чем пресечение нелегальной миграции. Белорусы не в первый раз замечают, что режим предпочитает общаться с ними через послания на жировках. На этот раз в свежих квитанциях люди получили политинформацию по поводу молодого, но уже очень важного для Беларуси праздника. Речь идет о Дне народного единства, назначенном Лукашенко на 17 сентября. Возможно, название этого мероприятия нелегитимный позаимствовал у своего друга Володи, который еще в 2005 году решил сделать выходным днем под эгидой народного единства 4 ноября, приурочив свой праздник к освобождению Москвы от польских интервентов. Прямая связь с исторической нетерпимостью к соседней стране прослеживается и в выборе даты нелегитимным. Судите сами. 17 сентября 1939 года по согласованию с Третьим рейхом Красная армия вторглась в Польшу. Судя по всему, такое событие, по мнению Лукашенко, который уже однажды признавался, что Гитлер был не так уж и плох, должно стать поводом для безудержного веселья по всей стране. Отметим, что в советской историографии банальный сговор советов с нацистами пафосно назывался освободительным походом в Западную Беларусь и Западную Украину. Тогда были убиты около 3500 солдат войска польского, более 20 тысяч ранены, 500 000 взяты в плен. Многих из пленных позже расстреляли в печально известном Катынском лесу. И правда, чем не причина для гордости и народного единения. Впрочем, для сторонников незаконной власти, которые уверены, что свобода – это рабство, а война – это мир, невозможно придумать лучшие даты для празднования. Напомним, что после присоединения Западной Беларуси и Украины к СССР на этой территории начались массовые репрессии, убийства и депортации. Вероятно, нынешний белорусский режим ощущает мощную связь со своими предшественниками, ведь методы расправы с неугодными у них определенно общие. Друзья, сегодня в 20:00 подключайтесь к нашему прямому эфиру на канале Маланка Лайв. Мы обсудим самые острые темы, которые вы присылаете в наш чат-бот. Как оппозиция собирается восстанавливать экономику после смены власти? Станет ли режиму проще давить на несогласных после изменений в СОП? И пойдет ли Запад на отмену санкций ради переговоров с Лукашенко? Все эти вопросы мы обсудим с приглашенными экспертами. Не пропустите. Я же прощаюсь с вами. До завтра. Хорошего всем вечера и живи Беларусь!